Доброе утро. Я вам не покажусь. У меня есть моя подружка. Ее покажу. Свои ноги. Мы с вами поделимся очень красивым видом с террасы. Я вам желаю такого же красивого утра, как у меня сегодня. Такое же гармоничное настроение. А еще я выросла на море, и мой дедушка всегда говорил, что это неприлично иметь море рядом. У вас в раковине. Дедушка всегда говорил, что это неприлично иметь море рядом. У вас в раковине. Так что я буду сегодня приличным дедуль. Вот. И пойду умываться в море, как ты меня учил.